В Севастополе ветрено. Жечь костры запрещено, предупреждают спасатели. В городе переменная облачность, ветер южный 10-15 метров в секунду. Осадков не ожидается. Температура воздуха плюс 24-26 градусов. Об этом сообщает Главное управление МЧС России по Севастополю. На территории региона будет действовать 4-й класс пожарной опасности. Ни в коем случае не бросайте горящие спички и сигареты, не выжигайте траву, не оставляйте на освещаемых солнцем полянах бутылки и стеклянные банки. В случае происшествия вызвать пожарных и спасателей можно по номеру 101.